Всем привет, да, меня зовут Женя. Как сказал Гена, я в департаменте работаю, занимаемся мы базами отдыха. На данный момент КПИшник может отдохнуть у нас на четырех базах. Две сейчас летних, это Глобус и Маяк, и две буквально находятся 50 километров от Киева. Это Сосновый в Украинке, центр Украинки, и Политехник. Ну, постараюсь по чуть-чуть о каждой. Политехник. Ну, официально он СОД, спортивно-здоровчий табер. База находится в около села Глебовка, 50 километров от Киева. На базе есть три, два трехэтажных корпуса. В принципе, каждый может принять около 80 человек. В этом году хотим запустить уже круглогодично один корпус, это преподавательский. Соответственно, уже и зимой можно будет там на Новый год поехать и т.д. и т.п. Очень крутая база, можно выезжать и нужно туда групами, Виїжджають на шашлики, виїжджають відбудувати фести. Традиційно у КПІ є свої міроприяття, це лабіринт. Лабіринт КПІ проводять в городок. це коли збираються команди, вас вивозять на два дні. Ну, реально круто можна провести час. Также є лабіринти ВНЗ. ну и прочее. Также у нас, конечно, так как базу не всегда забивают КПшники, есть и коммерция. например, были, приезжали с фестивалем. То есть, в принципе, можете вы устраивать, было бы желание, то есть обращайтесь, пишите, всегда примем. Из таких кратких лайфхаков, там есть море, Киевское море, это водохранилище с хорошим своим пляжем. Также есть озеро, в котором можно ловить рыбу, как оказалось. Реально до этого года никто не верил, что там есть рыба. В принципе, так по базе, наверное, это все. Стоит, ну, цены я в конце сказал, бы, все есть на сайте. В среднем для КПИшника, то есть здесь цены для КПИ и для ну, сторонних. Понятно, как бы база старается заработать на сторонних. Для КПИ в среднем номер идет около 100 гривен. То есть это за номер, цены идут все за номер. Соответственно, вы кооперируетесь. 2, 3, 4. То есть, соответственно, там у нас цена за номер идет, например, 100. Гривен в сутки с человека. Не, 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 получается, ну, не, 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 100 гривен это за двухместный. В среднем до 50 гривен, да. Следующая база это СВСТ с основой. А, кстати, да, по поводу политехника, например, если вы будете ехать первый раз и не пообщаетесь со старшими, то туда нужно закупаться, как говорится, заранее, потому что ближайший магазин это 3 километра пешком. Да, да, ну маршрутка, ну да, маршрутка едет, вы едете от КПИ, там маршрутка или так, таксой до площади Шевченко, оттуда ходят рейсовые автобусы, там в основном киев сухолуча и все, что едет, вот, до Сухолуча, до Глебовки. База Сосновой находится в в центре Украинки, это ну, пока тоже там. По времени это 40 минут, сюда еще проще добраться, это 40 минут от станции метро Выдубичи. Если не ошибаюсь, 313 -я маршрутка едет прямо туда. это центр Украинки, и там конечные маршрутки с Киева. В этом году, в принципе, там в основном были только преподаватели, но очень крутой фест провели физтех. Можно с ними пообщаться, скооперироваться тоже, как они пытались обустроить. Там нету чисто своего пляжа, есть общий украинский, так сказать, пляж государственный. Он очень ухоженный у них, они сами за ним следят, но у нас есть туда выход, как бы с нашей территории. Там одноэтажные корпуса, в каждом корпусе, в каждом номере есть бойлер, соответственно, горячая вода. Ну, номера тоже трехместные, цены примерно те же. Ну и... Ага. изюминками являются конечно же летние базы это глобус и маяк контрастные очень сильно поэтому чуть больше про каждую глобус база находится в смт ворохта еремческий район в общем в Карпатах В этом году был как бы рекорд для нее, и что позволило базе заработать и, возможно, будет продвижение на зимний сезон. Как бы, и, возможно, кпшники уже сможет, смогут покупать номера там и ездить в тот же Буковель уже со своей базы. Формат работы — это походы, то есть инструктора набираются базой, вы приезжаете, у вас может быть своя снаряга, может ее не быть. Ну, желательно, конечно, по максимуму своего, но в принципе около 50-60 человек база готова именно всю снарягу дать. В принципе, принимаю, в этом году принимали максимум 100 человек на один заезд. Очень крутые походы. Формат идет 2 дня вы приезжаете, акклиматизация, потом 4 дня похода Приезжаете, приходите, ну, спускаетесь в гор снова на базу, отдыхаете, там проводят вам спартакиады, разные конкурсы. И опять 4 дня похода, в конце идут посвяты, там те кто первые были инструктора, их идут посвящают, в общем очень атмосферно, очень круто. Цены, ну, в этом году как можно меньше старались в себестоимость все это вложить, в этом году было 650 гривен, есть на 650 гривен на 2 недели в Карпаты, при том что вам там питание все дают, я думаю как бы ну, тяжело где-то найти сейчас. Вот примерно такие вот фотографии, это всех участников, которые ездили. Ну и, конечно же, Маяк, база в Лазурном, база очень популярная среди КПИшников, как бы позволяет оторваться, в принципе, все базы позволяют вам сделать то, что, возможно, вы вот на территории, да, там в Киеве не можете, дома у себя не можете, вы выезжаете, это отдых, как бы, конечно, да, это территория КПИ, там действует правила, но все же есть вот это чувство неформальности, вы можете, на всех базах вы также можете пересекаться и с преподавателями, с администрацией. Это позволяет вам немного ну, с ними коммуникацию наладить не только формальную, но и неформальную. То есть, и реально из этого тоже бывают, вырождаются хорошие проекты. В принципе, вот так выглядит пляж, это с пятого этажа, фоточка на маяк. В этом году Coca-Cola проспонсировала, дала одинаковую форму для столовой. Также, в принципе, можно попасть и немного, как говорится, подзаработать и отдохнуть. Персонал в плане администрации, например, набирается. Там культур спорторг замдиректора, с членов ну, состава студентов. И также персонал столовой тоже студентов формируется. Очень много, как бы, каждый заезд, там, ну, в целом, пять заездов где-то. Формируют свои вечерухи, как бы вы в том же контакте находите коммуникацию, оргов, как бы. И в, в этом году, например, там утренники были. Есть также тематические вечера, типа посейдонов, там богов и т.д. и т.п. Вот, апельсин. Будем про культурный отдых. В принципе, как бы, чтобы увидеть объективную точку зрения студентов, тех, кто там побывали, вы можете, особенно вот сейчас, когда прошел сезон, много отзывов, как бы по почитать, возможно, что кому не понравилось, кому что понравилось, контакт просто тупо вбиваете в поиск новостей по хештегам под каждую базу у нас свой хештег и, в принципе, фотки, отзывы. Ну, вот реально пообщаться с теми людьми, которые там были и как бы не то, что вам администрация навяжет, что там классно там, или там дешево, а именно то, как есть на самом деле. Также все собрано на сайте relax.kp.ua. Все цены, как добраться, расположение и прочее. Пле... Да. В принципе, планируем еще вот объединить всякие ну, вот отдыхи именно еще в Киеве, например, там наладить, возможно, какие-то связи. С разными там квест-комнатами, т.д. и т.п. именно от отдыха, которые давали для КП, также скидки. Если у вас есть какие-то предложения, где вы знаете, куда можно пойти там, класс. От нестандартной штуки, также постите или кидайте в новостях, в предложку будем забирать, будем друг другу помогать классно отдыхать. Ну, наверное, все. Спасибо.